Жерар притарабанил флаг, сказал, давайте его когда-нибудь повесим. На данный момент по Курскому направлению наше подразделение, оно считается самым лучшим. А пули свистят, пули. Жерар сидит на фоне. Я просто ехал, курил одну сигарету за другой и с ним разговаривал с 200-м. Говорил, ну, давай, друже, мы с тобой сегодня не встретимся. Там, где Волод погиб, вот на этой задаче я и был. Первое, что получилось у меня достать из трофейного рапиру, 100-миллиметровую гаубицу. Потом техника пошла, там, БМП, БТР. У меня, допустим, просто мозги поплавились от такого количества задач, ну, каких-то вот решений. Только я смогу сделать то, что смогу сделать я. Смотрели, может быть, фильм «Парни с оружием»? Вот оттуда взят персонаж. Там есть торговец оружием, который продавал оружие налево и направо и держал в страхе всю Европу восточную. Это он про Анри Жерара. Нет, у меня псевдоним Жерар Готфруа де Монмираль. Это еще с 98-го года с рыцарского клуба пошло. Я минчанин, коренной, в третьем поколении. С Беларуси уехал сначала в Россию, в Питер. Там пробыл пару месяцев и потом в Украину переехал. Это было в декабре 2020 года. По политическим убеждениям пару раз сидел, устал сидеть. На самом деле просто бежал от режима Лукашенко. Я как только вышел с тюрьмы, в этот же день я уже был в России. То есть это самый был быстрый вариант, как уехать с Беларуси. Так как у меня не было нигде знакомых в России, так сложилось, что вот попал в Питер. Украина не была, конечно, это точкой пребывания, но когда сюда приехал, впервые за долгое время вот смог сделать просто легкий вздох и легкий выдох. Так. И все, и остался. Работал сначала на СТО, наемным рабочим, кузовщиком. Потом меньше чем за месяц открыли, там, с ребятами скинулись собственное СТО. Ну, проработала там чуть меньше месяца, там 3-3,5 недели. И потом началась война. За 5 минут до начала прилетов просто проснулся и не могу понять, почему я не могу уснуть. А это вот раннее утро было. Просто лежу и не могу уснуть. И тут начинается бабах, бабах, бабах. Я был как раз один из тех людей, который не верил, что война начнется. Но ребята, которые вот жили у меня в доме, они как бы к этому минимально готовились. Там еду закупали, там воду, какие-то там курсы по медицине проходили тут, ну, у меня дома. Вот, то есть готовились. А я как бы Фома такой неверующий, я до последнего думал, что войны не будет. Ну вот в первый день там девчонки и вот котики, и дети, вот, которых надо было вывезти, отправили меня с ними. Потому что дорога сложная, и надо было бы помощь им, чтобы, скажем так, эту дорогу осилить. Ну, на самом деле дорога была сложная. Там несколько пересадок, пешком шли достаточно много. Потом выехал в Польшу, в Польше пробыл, получается, до 8 числа. 9 числа мы уже вернулись обратно. Когда попал в Украину, присоединился к белорусскому добровольческому вот этой вот роте на базе Азова. Я как бы в армии не служил, и поэтому я не знал, чем я могу быть полезен, но я старался быть максимально полезным. Где-то там на машине ездил, где-то там ремонтировал их. Прям вот чтобы вот боевые выезды, ну, наверное, у меня произошли они уже не здесь, в Ирпене, а в Николаеве. Потому что здесь в основном как-то так получилось, что
Я либо на машине отвозил ребят на задачу, потом сидел там в лесу, ждал их, когда они задачу вернутся, чтобы забрать. Один раз там выехали, типа, проверить брошенные позиции. Оказалось совсем другое. Типа на разведку ходили, но я об этом не знал. Но таких вот прямых столкновений не было. Стрелять там практически не доводилось. А вот в Николаеве уже там, когда вот попали на Календорф, я вот считаю, что это, наверное, вот это вот моя первая боевая задача, была, на которой я был. Там, где вот Волод погиб, вот на этой задаче я и был. Вот на этом перекрестке вот высаживались ребята, я обычно заворачивал туда, вправо, вот, и там парковался, разворачивался. Ну и вот если вот проехать по этой дороге по прямой, там вниз такая внизинку идет, и по левую сторону там, скажем так, под железной дорогой есть такой проезд. Вот в этот вот проезд мы ставили машину. Сейчас мы туда не поедем, потому что не проедем. Вот. Ну вот, собственно, сюда вот привозил, и здесь вот ждал ребят, когда они вернутся с задачи. Бывало и сутки, и двое, и трое. Ну, я не один был, конечно же, там, с напарником. Ну, самое долгое, что мы ждали, это 3 суток. Первый страшный момент был, когда я боялся, что уже вот это вот точно все, что я умру. Это под Николаевом, когда нас минометка крыла там на протяжении минут 40, и мины ложились таким образом, что меня прямо вот в окопе засыпало. Вот меня ребята откапывали. Вот я вот тогда думал, что вот все, будут бить до тех пор, пока не уничтожат наш окоп и блиндаж. Вот. Второй раз по всем канонам мы не должны были вернуться. Это вот с моим бойцом, с Элом, мы на Часов-Яру, на Мотолыге пропустили ориентиры и заехали практически на вторую линию обороны к пидорам. То есть, вот первая линия обороны, мы ее пересекли, и, то есть, по сути дела, мы были в окружении. Вот. Весь десант, который с нами был, он десантировался, мы поехали в обратную сторону на выезд. Мы еще не успели там отъехать далеко, но нам потом уже сообщили, что они все 200-е были. То есть, там достаточно быстро их разобрали, и мы просто большим-большим чудом выехали оттуда. В тот момент я сидел в десантном отсеке. Вот, мы там, когда высаживали ребят, нашли одного нашего 200-го, погрузили в десантный отсек. Я просто ехал, курил одну сигарету за другой и с ним разговаривал, с 200-м. Говорил: давай, друже, мы с тобой сегодня не встретимся. После этой задачи, после Календорфа, я понимал, что из меня как бы штурмовик или боец такой достаточно слабенький, можно сказать, балластом был. И я тогда Бресту сказал, что от меня толку нету. На что он сказал, говорит: так, ты никуда не увольняешься, я твой рапорт все равно порву. Говорит: у тебя много других талантов, тебе надо просто заниматься другими делами. Все, и там дал задачи, я поехал в Киев, справился с этими задачами, потом появились другие, и вот как бы по своему направлению, по технике стал работать. Первое, что получилось у меня достать из трофейного, такое вот, на тот момент для нас серьезное, это рапиру, 100-миллиметровую гаубицу. С Жераром мы познакомились еще, когда я был в батальоне «Волод». Жерар, как я помню, был еще фиктивно в батальоне, но у него были более там важные дела, данные командиром Брестом, ныне покойным. Вот. Познакомились мы тем, что я ему отдал дрон-джаммер. Собственно, это ружье электрическое, рэп-ружье, короче. Вот, оно сбивает частоты дронов. Потом Жерар добыл БМП-2. Вот, попросил меня 2 штуки. Попросил меня согнать ее, то есть перегнать. Тогда я первый раз объяснял, что танкисты, БМПшник — это разные вообще специальности. Видимо, Жерар тогда меня запомнил, а потом он меня позвал на Кутанск. Там была, так сказать, операция по трофейной технике, разбор запчастей и все такое. Вот, тогда мы там несколько дней, собственно, провели, более близко познакомились. А когда Жерар уже, так сказать, вырос из, так сказать,
единоличника, уже появилась у него идея создавать подразделение, тогда я и начал собирать типа толковых людей. Ну, меня взял как механика-водителя, там еще один человек был хороший по автомобильной технике. Так потихоньку начал вот создаваться команда тура, еще в полку Калиновского. Я когда уволился, где-то месяца 2 пробыл на гражданке, планировал уже уезжать с Украины, там визу себе сделал, потом созвонился с на тот момент только-только образовавшимся батальоном, ну, командир батальона 225-го Крыму-штурмового батальона созвонился со мной, узнал, что я увольняюсь, вот, и предложил пойти к нему. А так как я его с начала войны знаю, вот, достаточно честного человека, вот, ну, я согласился. Ну и как-то так вот получил колоссальную поддержку, помощь, одобрение и смог за полгода сделать столько работы, сколько я бы, наверное, за все существование, вот, за все пребывание в полку, я бы и близко столько не сделал работы. Вітаю. Мой позывной Жерар, командир подразделения ТУР 225-го окремого штурмового полка. Это машина БТРД, затрофеена на Курском направлении. Ну, можно сказать, боевая машина десанта, но гусеничная, не колесная, хоть и называется БТРом. Этот БТРД затрофеили, так, на самом деле там ничего сложного не было. Просто нашли его брошенного в лесопосадке. Пришли, сели, завели и уехали. Мы затрофеили ее в целом состоянии, то есть она полностью ездила, бегала. На Курской операции она выполняла несколько задач, когда мы ее только затрофеили. И сейчас она пришла к нам на ремонт. Ну, это машина десантников. Она, скажем так, сделана не из железа, а из алюминия. Эти машины сбрасывают с самолета на парашютах. Плюс еще ко всему она еще умеет и плавать. На данный момент, вот, по крайней мере, по Курскому направлению, наше подразделение, оно считается самым лучшим. Вот. Это признают не только наши смежники, это признают и в Генштабе, и в КСЛ. Это, ну, мы действительно одни из самых лучших. Жерар притарабанил флаг, сказал, давайте его когда-нибудь повесим. Я сказал, зашибись идея. Вот, мы его сразу же вцепили еще. Я не сказал вешать на танк. Я сказал куда-нибудь повесить. Ну, блин, на танк. У нас кроме танка ничего нет. Вот. Притом танк был шикарный. Это, вот, наверное, лучший танк, на котором я ездил вообще за всю жизнь. Машина была просто зверь. То есть, ну, ее ходовые качества, все, несмотря на то, что это 72-ка советская, вот там сделали ходовую вообще прекрасно. Вот по боевой части я вам не скажу, так как я не наводчик, но вот именно ходовая там просто идеально для работы. То есть сидеть там 12 часов в этом танке, это типа нормально. Каких-то танкистов украинских мы выкурили танк с экипажем с села Николаев-Дарино. Там в лесу они стояли, у них там была поломка техническая. Ну, мы приехали, зацепили, назад вот возвращались, сгрузили им танк. Тогда мы впервые как раз-таки взяли БЧБшный флаг этот с собой. Ну, мы, конечно, люди умные, потому что как только мы там въезжали, условно говоря, в опасную зону, сразу же его снимали, потому что это триггер просто, ну, цель номер один, тут уже пофиг на западную технику, все, ну, такой танк это самое ценное будет. Вот, так сказать, в медийном плане. Вот. И, ну, когда возвращались, опять его нацепили. И когда мы приехали на место расположения 17-й бригады, вот, ну, то есть танк мы сгрузили, а назад возвращались, и вот нас сняли. Профессионально в своем ремесле он вырос, то есть, ну, стало больше людей, ответственность за которых он несет, больше разных проектов, но вот именно в плане характера, да я не сказал бы, что он как-то сильно поменялся. Есть, конечно, моменты, но вот такой вот, чтобы сказать, что он там, не знаю, сошел с ума, там, не знаю, его там постоянно душит ПТСР или что-то такое, ну, такого нету. Я не жалею, что я приехал на войну, что я здесь воюю, потому что, как, скажем так, некоторые ребята вспоминают мою фразу, когда мы только выезжали из Польши, только я смогу сделать то, что смогу сделать я. Вот. Поэтому я абсолютно не жалею. И думаю, что если бы стоял выбор, скажем так, вот вернуться в прошлое и стоял выбор опять ехать или не ехать, я бы поехал. Но, конечно, бы постарался многие ошибки не допускать.